Всем привет ребята и это новый ролик э, Продолжение про муравьев э, В прошлой серии я, она была ускорена э, Вот так Появилось там 37-38 человек Час 40 даже, я не помню Сегодня мы продолжаем всю игру Прекрасно играть Продолжаем проходить ее, и... Мне кажется, я буду так бесконечно проходить, хотя кто его знает. Обязательно подпишись на канал, поставь лайк. И, пожалуйста, по возможности напиши комментарий, пожалуйста, умоляю тебя. Вот ты сейчас, кто дивится, пожалуйста, поставь лайк и подпишись. И нас уже почти 100 подписчиков, еще трошки осталось. 71 подписчик, ребята. Еще трошки, и нас будет соточка. Сотка, сотка. Понимаете, ребята? Так что обязательно, обязательно. Подпишитесь, если вам не сложно. Я дуже хочу 100 подписчиков, дуже хочу. Но мы тем не менее продолжаем. это у нас э, работа кипит, кипить. Так, тут у нас что-то странное, не знаю, что. Просто что Так, у нас есть защитники. Да, у нас есть. Точнее, у нас их нема, но они там готовятся защитнички наши. Надеюсь, вам понравится еще раз этот ролик. Вы поставите лайк. То, что мне нравятся, нужны, нужны они лайки. Так, тут у нас какие-то... А наверное, не знаю, не знаю. Камеш мне он... О, бачили? Прямо на моих глазах упало. прям перед экраном упала еда. О, сейчас у нас один работник доделается. И все. Прям так, прям все. И он прям уже все. И он, и он... прям все, и он все. Так, три... У нас тут идут три ракушки ходящих, я просто забыл, я понял. Ти. Эм, а, а Рак и отшельники да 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 рак отшельник нет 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 не. а, подожди, я сейчас... подожди, я появлюсь. нет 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 что олменах. Боже, коровочка, коровочка, боже. Не знаю, что у них не разные, но... Вот это пчела разведчик. Это пчела рабочий. А целых нехуро лева. Целый сиравлик. Ракошельник розовый. Ракошельник желтый. И молодой молодой крабик молодой крабик паучок золотой кормочок интересно что будет дальше там я думаю, уже. гиганты может на нас наступать будут я вообще без понятия Но надо побольше защитников их уже мало мне прям кажется бабочка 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 Бабочка, бабочка, папочка бабочка. бабочка. О, да, конечно. Так, ну. Я думаю, носом до нас тут чубрик один пришел. Ну, он, можно сказать, уже ушел. Хотя он не уходит. Ладно. Допустим, он ушел. Да? Допустим, он ушел. Думать будем так. Ладно, ребята, я хочу сделать этот ролик, який недолгий, недолгий, но, наверное, продуктивный. Наверное, не назвал продуктивный, думаю, только начал но, окей. Всем спасибо за просмотр. Подпишись, я хочу, 100 подписчиков и все.